На, снимай ты. Все, товарищи, блядь. Все, Моя миссия выполнена. сказал, блядь. Все, блядь, и пиздец. Вот теперь смотри, какая красота. Труляля, труляля. Мы ведем с собой кота, блядь. Да подожди, лиса, блядь, не хочу поймать. Ну, блядь, если так, блядь, ёханы бабоханы, ага, до трубы, ага. А там еще одна труба, блядь. Ага. Показывай дальше, там сейчас будет обложено дальше. Ебать. Вот это Мечта высота. сбылась. Ну, посмотрим, как будет греть, нахуй, Игорёха. Ну, сейчас он еще сырой, сейчас пока. Ну, сейчас, бля, распидорится пока. Да? На, вырубай уже все. Теперь, блядь, будет в лесном мотиве у меня камин, блядь. Ударить, товарищ. Что мы с дядей Русаном построили. Сейчас, ну. Ты куда дрова-то? Элементарно. И вот, короче, разгорелось это дело у нас. Осталось гуся пожарить. О, смотри, как тепло. Сейчас оно разгорится, блядь. Смотри, как тепло. Крепкое? Нихуя. Камин в действии. Сейчас вот он раскочегарился. Вот там нам уже градуса надо вот 800-900 внутри. А что так вот уже стоит сюда уже жарко. Надо отойти. Вот так вот работают, товарищи. Правильные камины. Товарищи, видали, какой камин я построил? Вот, все, показываю. Это запись пошла. Да, Андрюха, показывай вверх, все, как горит, все. Бревна такие у нас горят, да? Ну, Кто сделал? Дядька Игорь сделал. О, класс, да, все горит, да? нормально. Вот тут, бляха-муха, вон, бревна какие, видали? Штампует, блядь. По полметра. Да, класс, да? Ну, О, ну Так. давайте, товарищи. выключаю диафон. Выключил, не? Нет, не выключил, я его